Здравствуйте, наши любимые девушки и женщины! Мы вас так любим, так любим! И в этот день это ты готовишься на вечер Святого Валентина! Да, вот ведущим выбрали. И кто это у тебя любимый? Не Наташка из восьмого класса уж случай. Ты вспомни, как к ней шоколадкой, а ее отец вышел и сказал, что она ушла гулять, а потом шоколадку у тебя взял и сам сломал, а цветы взял и мамке подарил. Было дело, но я же не унывал, да и с отцом ее мы теперь кореша. Он мне советы дает, как рыбу удить. Да ладно, советы дает. Как с Наташкой порвался, так к Светке пошел, через две И ее бабушка была, а потом открыла дверь и говорит, Мило, если бы я помоложе была, пошла бы с тобой гулять, а так невестка твоя уехала с родителями в гости. А потом мятый подарил. Держите от сердца цветочек. Мятый. Ну, я не специально. Их бы видно не было, что они мятые. Если бы их везли в автобусе. Ты еще не сожимела. Да, а еще, если бы ты не вертелся тогда от наденьки своей, прятал букет, но тер бы его об стенки». Училась бы у тебя, веник. Что ты понимаешь, высшего экибана? Я так и сказал. Дарю тебе надежда экибан. Только она не поняла. Да только на какие жертвы не приходится идти, чтобы признаться в любви. Но если мы что-то не так сделали, не судите нас строго. Обязательно исправимся в следующем году. Или еще через год. Ну, когда-то мы точно справимся.